Нижний приехала. Да. Yeah, yeah. The world is so small till it ain't. Yeah. Мы наконец-то выпили шампанское и пойдем сейчас гулять. Волга. О, она даже без льда почти. Very beautiful. Всем привет! Мы наконец-то вышли на улицу после бутылки шампанского и кофе с эклерами. Мы здесь вот остановились в лукшери отеле, можно сказать так, с видом на вот это. Вот подъезд. Мы вот так вот вышли. И первое, что вы видите утром, это вот это. Мы немножко в шоке. Ну, я немножко в шоке, Саня, ты в шоке? Да, лакшери отель супер. Лакшери отель просто гениальный. Начали делать ремонт, и там нашли провода. Да, и там нашли провода прослушки времен советских. Волга была закрыта. Я хочу вот там вот тут буду жить. И вот сюда вот так смотреть. Вот, и там хотя бы... Как будто, знаешь, мы на каком-то супер севере, где нет ничего, кроме стены и школы. В общем, мы в Нижнем Новгороде. Это Чкала. Никогда так весело не произносила его имя, но... Так. Забыла сказать, что поставили елку. Ура! Сегодня 20 ноября. Мы сейчас идем в Кремль, потому что нам Санина мама посоветовала зайти в колокольню, в которую мы не зашли летом. Поэтому мы сейчас идем через Кремль в эту колокольню, чтобы... Смотреть на виды Новгорода Да. и лучшие точки, которые это можно сделать. Боже Да, мой. а потом мы спустимся на Рождественку, и все, и будем счастливы, как говорится. Это был очень большой собор. Последний раз он перестраивался в 1834 году. Манеж кадетского корпуса. В Кремле был кадетский корпус. И вот манеж кадетского корпуса. Вот он. Его видно на этой фотографии. И храм Николая Чудотворца при манеже. Они были восстановлены, так же, как и наша колокольня, в 803 году. Поднимаемся на колокольню. Мы перед этим обсудили. Очень приятный человек. Да. Спасибо вам большое, что рассказали. Нам очень интересно было про историю колокольни. Оказывается, вообще в прошлом году ее установили. Или позапрошлом. Нам 700-летие. Да. Обалдеть. Так. О май гад. Да, папа.
здесь как раз-таки стоит человек, который звонит в колокола, нажимает педали. Вот за эту жесткую систему дергает веревку. Ребята, сейчас мы покажем, что внутри колоколочек. Тут есть язычок, колокол, и если он упадет, то все, в полный рост мы здесь постоим. Страшно очень. Нормально. Стена. Кстати, знаешь, что декабристы хотели сделать Новгород столицей России? Вы Соня под колоколом. Всем привет из-под колокола. Их просто завели, и они начали звонить. Нам рассказал замечательный человек, что здесь вот был большущий собор, при котором уже была вот эта часовня. Собор был взорван в 29 году, часовня была разобрана просто. И потом она была кирпичной, и потом тоже разобрали, чтобы построить дом советов из этих кирпичей. А еще у него был алтарь, который не сохранился при реконструкции, но она выглядит потрясающе, и внутри пахнет ремонтом. У меня случилась любовь к Нижнему Новгороду летом этого года, когда я вышла на вот эту набережную, вот там вот, и просто, и все. Почему мне нравится Нижний Новгород? Возможно, я для себя это объясняю, потому что я волжанка, я чувствую, возможно, вот этот вот волжский дух,
который здесь есть. Причастность к Волге. Да, я просто как бы, я не знаю, что я чувствую, но я что-то Дева чувствую. речная просто. Что, возможно, это потому, что здесь есть Волга, и я просто очень скучаю. А Нижний как способ приобщиться. Тебе, знаешь, волосы еще волнистые, как у Венеры. Есть Всё. где в белый день не Венера. На самом деле это Венера Волги была, кстати. Волги. Из Волги, да, если вы не знали. Вот мы сейчас спустимся по вот этой потрясающей лестнице. Или вот по этой. Проходим дорогу жизни вот так вот, потому что... Нет, ну в плане в кинематографе, если ты движешься справа налево... Очень важная информация в 16, не помню сколько, 40, 6:40, если вы в Нижнем По всем Новгороде. каналам. По всем каналам. Вот здесь перегорожено. А, ты тут не спустишься. А мы ее отодвинем оттуда. Короче, 16:40. Я думаю, что это не просто так сделано. А мы тут проверим. Короче, 16:40 перезвон всех церквей земля. И здесь стоит гул на всю округу Кремлевскую. Мы это только на словах знали, поэтому, возможно, мы это услышим еще. Держись за это. Мы погрелись только что в незаконном месте. Я его не покажу, уже показала. И ты выходишь, и такие красивые цвета. Вот этот... Все, Ой, как больно, пойдем еще посидим. Ой, там что-то восстанавливается. Здесь какой-то купеческий дом строится. Там моя любимая улица, которая выходит на набережную. Просто рандомная улица, куда ты заворачиваешь, и здесь вот это. Вид, ты только посмотри, просто сколько здесь всего разного. И этот перепад высоты потрясающий. Для меня Нижний остается не супер большим городом. Пока мы ходим, возможно, это впечатление, но вообще... Я понимаю, вот есть центр, первый правый берег, левый берег, они образуют эту центральную, а дальше Да. идут жилые все Руками. истории Ага. и производственные, именно с ними соединяет только нам тут. Посмотри, какой дом. О, вот это надпись. Соня. Вот, очень. Посмотри, как там внутри. А мы можем зайти? Видишь, какие там потолки? Да, давай. Мы зашли. Просто очень красивый дом. И это оказалось, что это галерея современного искусства. Если не мы идем в искусство, то оно это оказалось. Здесь вот такие... Ой, помогите. Пришли в галерею современного искусства. Вот она сзади. Это на современное искусство как бы. Походили по храмам, теперь можно... Ой, это будет заставкой.
масляной живописи, да, все остальное это именно слои акрила. Нам сказали, что это отсылка к прошлому, поэтому до этой выставки были на Авито куплены вот эти стенки, потрясающие, за, наверное, очень мало. И плюс, как вы можете заметить, все эти торшеры, они тоже из той эпохи. Вот они же были все заполнены всякими ненужными вещами, и, по сути, человек, расставаясь с ним, расстается с какой-то своей историей, и поэтому для этой выставки выбрано именно такое пространство, которое запутывает тебя в таких мини-воспоминаниях отдельных людей с вещами, которые были для них дороги и хранили в себе историю. И опять же, художник как раз-таки говорит на тему искажения прошлого, поэтому миксуют всякие цвета, ЧБ и так далее. Присутствует эффект многослойности и в целом вот этого какого-то сломанного телевизора. Но я, конечно, больше в восторге от пространства. Это просто особняк, и в нем ничего не поменяли, кроме потолка. И он выступает как современное пространство, галерея современного искусства, и это потрясающий какой-то невероятный опыт как для этого здания, так и для людей, которые сюда приходят, потому что это невероятное ощущение здесь быть вообще. Отличная выставка, что можем сказать. Потрясающий экскурсовод, который случайно оказался нашим экскурсоводом. Историческая справка. Дом построен в середине 19 века. Дом он оставлен... Ну что ж, я сейчас буду поправляться 100 лет. В общем, нам рассказали, что этот дом был построен в середине 19 века как доходный дом. Потом он оставлен как наследие, но он жестко сгорел, после чего было решение перестроить в 80-90-х годах 19 века и оставить этот архитектурный мотив классицистический, но добавив вот эти модернистские, не знаю, как сказать, модернские детали. Когда второй раз после пожара строили, он был модерн как раз, Да. откровенно, потом он сгорел, но его надо было писать как-то в улицу Рождественскую. Да, Рождественская, она в классицизм построена, но при этом, чтобы сохранить историческую память, они взяли и В общем, здесь смешение двух стилей. Эклектика. Да, классицистический. Да, модерн и классицизм. Поэтому здесь офигенно. Вот и все, собственно.